были дети, чтобы было очень хорошо. Чтоб ребенок учился, как себя надо вести. Если человек был один, было скучно. Чтобы рождались дети. Чтобы не было скучно. Без семьи никак. Если нет семьи, тогда скучно будет. И детей не будет, только родители. Ездить на работу, зарабатывать деньги. Если что-то поломалось, он может починить. Гвозди забивает, потому что он сильный. Чтобы он веселил детей и помогал маме. Чтобы деньги получать, а еще чтобы он работал. На работе, везде. Зарабатывать деньги. Чтобы ремонтировать все, строить все сломанное. Он делает, фильм смотрит на телевизоре. Чтобы готовила, убиралась, мыла полы, ухаживала за нами. Готовить, кушать. Чтоб готовить. И чтоб стирать, и чтоб подметать. Она кушать готовит папе, чтобы она готовила обед. Одежу мыть, чтобы читать сказки. Чтобы папе помогать. Два или три? Два. Потому что тогда будет веселее. Двое веселее, а одному скучно. Две девочки и один мальчик. Потому что они тогда вместе могут играть. Ну, можно два или три. Лен, один. Один, либо два, либо три. Лучше три, либо один, либо два. Много, чтоб мама всех любила. Папа, что он самый старший. Потому что он сильный. Потому что он много денег зарабатывает. Мама, потому она умная, красивая, деловая. Мама тоже главная. Она тоже зарабатывает денег. Потому что она всем готовит обед. Потому что она самая лучшая. Она умеет все делать. Мама и папа, потому что они убираются вместе. Папа, потому что он работает полицейским. Потому что он готовит спагетти вкусно, без приправы. Еще мне готовила картошку палочками, но по-другому называется фрем. Я желаю своим родителям, чтобы они были хорошими, красивыми и никогда не уставали. Счастья и здоровья, чтобы они не болели. Счастья, здоровья и чтобы у них было все-все хорошо. Чтобы родили мне сестричку. Здоровья, счастья. Чтобы они были добрые. Они не болели, хорошо готовили, кушать. Здоровья, счастья, чтобы они были хорошими, чтобы они долго зыли и зыли и зыли. Улыбок пожелаю. Папа, чтобы был сильный, а мама, чтобы хорошо работала с папой. Мамочка, папочка, родите мне маленькую братика и сестричку.